Утопили телефон, что делать? В первую очередь необходимо выключить устройство, снять с нее все аксессуары, чехлы. Ни в коем случае его нельзя заряжать. Необходимо достать, извлечь сим-карту и сим-лоток. Насухо вытереть его. В таком положении положить его на подоконник, либо рядом с батареей в сухое, теплое место. На часов на 12. Если у вас по истечению времени на камерах образуются следы испарения, то как можно скорее относите его в сервисный центр. В любом случае, если у вас есть возможность, сразу же отнесите телефон в сервисный центр. Там его вскроют, и таким образом вы обезопасите свои данные.